Это боль, это, конечно, это историческая память, это то, что люди не должны забывать. Есть четкое понимание, что народы, которые проживали в Советском Союзе в тот период, очень многие тоже пострадали. Есть четкое понимание и благодарность тому многонациональному народу Киргизии, Казахстана. Я, кстати, в присутствии нашего президента Владимира Владимировича Путина подошел к президенту Киргизии и Казахстана, поблагодарил. Это вот прошло 60 лет, я их поблагодарил, что они приняли в тот сложный период народ, который был изгнан своей родины исторической. Это было вопиющее безобразие. Это был такой, если хотите, государственный терроризм по отношению к конкретному народу. И не только ингушский народ, и у нас 13 репрессированных народов. Но самая главная ценность вот в этой ситуации, то, что сегодня Россия выбрала демократический путь развития. И мы сегодня делаем все, и должны в стране делать все, чтобы нигде, ни с каким народом никогда это не повторилось. Кстати, президент республики сам из семьи репрессированных. Он родился в 1957 году в Киргизии, куда были высланы его родители. Башни, скованные колючей проволокой, напоминают о трагедии ингушского народа, о годах его депортации. До сих пор более 30 тысяч ингушей живут вдали от родины. Выросло новое поколение, это в основном уже дети и внуки тех, кто был выслан в 1944-м по воле отца народов в Среднюю Азию и Казахстан. Но желание вернуться домой остается у многих из них, и республика готова их принять. Кстати, здесь, в Ингушетии, действует единственная на Кавказе программа по возвращению соотечественников, поддержанная президентом Путиным. Разумеется, без поддержки федерального центра решить эту задачу быстро и эффективно не удастся. Поэтому у нас есть соответствующие программы, есть определенные договоренности на уровне правительства с президентом Зязиковым, к которому я отношусь с большим уважением. И мы все это будем осуществлять, все это будет продолжаться.